Этой осенью сосед нам дал оленя. Он сказал, что у них уже весь холодильник забит, девать некуда, но они зачем-то охотятся. Ну и, короче, говорит, я убил оленя, тебе нужен. Мне интересно, если бы я сказала, что не нужен, чтобы с этим бедным оленем было. Ну, я говорю, давай. И так как у нас оленину никто не ест, муж красное мясо не ест, я просто не готовлю, я не знаю, ну не ем я. Вот. Короче, у нас никто не ест, поэтому я разделала оленя и вот скармливаю собаке по чуть-чуть. И это был большой кусок мышцы. И я рада, что она не целиком проглотила, иначе потом рвет как сумасшедшая.